Жил-добыл человек. Он был самым счастливым на свете. Он ночами мечтал, чтобы днями стремиться к мечте. Он на крышах в ладони ловил этот северный ветер. А глубинная грусть была больше подобна игре. Жил-добыл просто так, как улыбка ребенка, как лучик на пустынном морском берегу и как дождь в сентябре. Где бы он ни был, при нем становилось значительно лучше. Всем вокруг становилось как будто бы ближе к весне. И под гнетом невзгод, где другим даже солнце не светит, он всегда находил 5 минут посмотреть на закат. Жил-добыл человек. Он был самым счастливым на свете. Просто так.